своих видео мы часто освещаем спасение животных после несправедливого или даже жестокого обращения с ними, людей, но опасность исходит не только от них, сама природа нередко подкидывает нам неприятные сюрпризы. Эта история могла закончиться для собаки трагично, если бы не человек. Фермер возвращался домой после работы через поле, как вдруг услышал жалобный вой и поскуливание. Посмотрев по сторонам, он сразу никого не увидел, так как вокруг была высокая пожухлая трава. Аккуратно продвигаясь вперед, он увидел утопающую в грязи собаку. Бедное животное выбилось из сил в тщетных попытках выбраться самостоятельно. Ее глаза были наполнены скорбью и отчаянием, но, услышав приближение человеческих шагов, животное оживилось. Собака почувствовала надежду на спасение. Просто так к собаке мужчина подойти не мог, так как существовала опасность провалиться самому. Положив через жижу доску, фермер смог приблизиться к собаке. Животное повернулось к своему спасителю мордочкой, глаза были наполнены мольбой, и по ней было видно, насколько сильно она дрожала от страха. Неизвестно, сколько собака провела в грязи, но когда ее поставили на лапы, она еле держалась и падала от усталости. Бедняжку тут же отерли от грязи, и она, шатаясь, пошла домой. Песик оказался домашним, а так как везти в небольшой деревушке разносится быстро, владельцы животного пришли поблагодарить фермера за спасение. С ними был их питомец, только уже отмытый и отдохнувший. Он оказался красивым и ухоженным. Хорошо, что мужчина проходил мимо, иначе они потеряли бы своего любимца.